Сейчас помаду размажу, подожди. Давай, давай. У меня в голове вакуум. Поцелуй меня. Паху поцеловать? Да подожди! У тебя слишком сексуальный рот. Итак, друзья, вновь привет! Вы сегодня на шоу «Без слов». У нас снова новый бомбический выпуск, и не менее крутые ребята сегодня к нам заглянули. Да, можно обняться, без меня, но можно. Справа от меня Екатерина Бугаец, будущая мамочка, крутой блогер и резидент Inside People. Слева у нас тоже резидент Inside People, крутая блондинка, визажист, мама, уже состоявшаяся. Сегодня они будут биться против друг друга в шоу, еще раз, «Без слов». Итак, девчонки, правила, еще раз объясняю. Вам, каждый, на 3 минуты я буду одевать наушнички, там будет играть крутой трек. Вам ничего не будет слышно, и нужно будет отгадать слова, которые будет объяснять Лена, либо Катя по губам. Если кто-то долго объясняет, и кто-то долго не может догадаться, я усложняю объяснение, такой маршмеллоу. Ну все, можно по традиции запускать кам-3, определять, кто первый стартует. Надо размять рот. По верхней небе, по нижней небе. Вау, вау, вау. Сейчас вау, помаду размажу, вау, подожди. вау. Давай как будто вот перед тобой свеча, и ты ее задуваешь. Кто ж так задувает? Ты резко дуешь. Фу. Да, фу, фу. А теперь далеко. Не задула. Да нет, это не я придумал. Посильнее. Давай, давай, давай. И теперь я хочу подуть. Так, представь, что у тебя день рождения. Это там надо крутое быть все упражнение, на свечи. самом деле, для разработки рта и голоса. Ты готовы, да. Кам-3 давайте. Я всегда проигрываю в такой фигне. Если вы хотите от меня что-то получить, Держи, настрой под себя. На счет 3 я запускаю свой таймер, включаю песню Кати. Первое слово – творог. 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 У меня в голове вакуум. Что? Живот. Ты. Давай по слогам, слишком длинно. Чего она орет? Ты. Т. В. Тв. О. Творог. Ура, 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 ура! Следующее слово – козерог. Козерог. К. Коз. З. Коз. Е. За. Е. Козерог. Ура, второе слово угадано. Следующее правило. Правило. П. П. Необычная техника по одному слову. А. В. В. Лена не справляется. Держи. Были правы. И. Л. Правило. Есть. И последнее слово, попробуй отгадать его. Давай, слон. Слон. Слово. С. Л. О. О. Н.